Ну хотя тут карта тучи, у нас тут как раз таки про ракеты, ПВО и так далее. Ну, карта косы падает. Есть какой-то вопрос, там действительно. То есть есть карта крыс, видишь? Угу. Ага. То есть я таки? В плане про зупинки самые поставок. Чи зараз буде знайдена якась альтернатива поставки, скажімо, з інших країн, чи дійсно зараз буде трішечки скрутності? Сподіваюся, що так воно і буде. Ну, в принципі, ми правильно там нагадали ракети по Росії, там якраз успіховий падав тоді. Тут карта хаос, да, дом і карта ключа. Тобто тут говор, говориться про те, що ми якось знайдемо вихід з положення і будемо своє робити. Все одно, коротше, у нас все буде працювати на експорт. У нас все буде своє, все повністю. І це дуже круто. Я розумію, що треба часу багато для цього всього, але коротше, рано чи пізно у нас все задовбе. У нас і свої ракети будуть, і дрони, і навіть ядерка буде своя. Того ж не просто знаєш, це краще, ніж від когось чогось чекати. Це так. Ми чекаємо, але робота про що своє? ти говорила так, так... давно, що так, так, ми тільки на себе можемо полягати. Да. Так воно зараз таке є. Я впевнена, що ми зараз чекаємо там типу чогось, але під шумок робимо щось своє, розумієш? Я впевнена, і це правильно я вважаю. Була на днях з'являлася інформація, і ти власне її і в сторіс в себе говорила коментар про те, що Київ стане найнебезпечнішим містом. І на інших каналах теж ти в принципі про це говорила, але з'явилася за декілька днів ще одна інформація: що теж про Київ, що Київ ризикує стати найменш захищеним через брак ППО сьогодні. Я в це все не вірю. Навіть карти говорять, що це повна фігня. Ты станешь, правда, найбільш бостовщичным містом в Украине. Так. Я не думаю. То есть, видишь, карта падает. Ну, Клаус, да, Хмары. Туча. Я уже забыла, как на русском будут Хмары. Это приятно. Ты понял? То есть, ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот. Нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно все равно будет защиты всегда в Киеве. Нет. Нет, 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 нет. а Касательно. О, я ответила на два вопроса твоих. Про захист, попади, ты и ломодник. Это пигня, полный. Опять якорь. Всадник. И снова все равно якорь, всадник и медведь. Нет все равно найдется возможность Киева защитить всегда. Потому это столица. То есть я вот, бы... а какая вообще, какая область самая опасная будет, в принципе, в ближайшее время в Украине? А конечно, я поняла. Дом, звезда и ключ и крест. Ну, звезда у нас, если мы... Если мы э... Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда, она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да? Это Херсонская область. Харьковская область, Донецкая, Луган. Ну, все-таки звезда я трактую, если это Роберем, я трактую это больше как Запорожье всегда. Звезда. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть, это не на Киев, конкретно поняла, выпала. То есть, Полинорману вот карта гор это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел такой, что это за гора? Проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть, карта горы это уже, я уже поняла, по Полинорману это западная области. понял? Тут карта дома из за По что это? Это наступы больше, че обстрелы? Ну я спросила просто про опасность, не я не спрашивала конкретно. Что? Да, да, сейчас да, не хвалю обстрелы, че там я нахвалю я сейчас просто, то есть оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карты Почему так может быть? Атомная станция? Поняла? То есть почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. А загроза для атомной станции? А? Загроза для атомной станции беспосреднего зараз активна? Ну, пока ныне снялись никакие. Сейчас. Ключ. Башня. Нет. Ну, гроб падает, карта гроба. И карта, видишь, карта рыбы. Я думаю, что карта рыбы в Ленормане, Ленорман, давно не брала, кстати, да, в прогнозы. Угу, карта да. рыбы в Ленормане в данном случае, ну смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, понимаю, что карта рыбы это мочеполовая система у человека, да, жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все же связано с, ну, не знаю, что там есть в этой станции. Там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется да. правильно. Вот эти вот все. Вот с этим связано. Не единожды показывала. уже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка. То есть это может быть... но ну, это радиацию, наверное, показывают. Понял? И угу. карта гроба. То есть всегда будет показывать, пока идет война, по атомной станции загрозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции. Я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю. Я думаю так. Если же у меня ну если же мне знаешь там даже элементарно когда к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолет там самолет упадет, mm -hmm. да какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реально загроза прям жуткая от станции, пора бы уже было бы уезжать бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти и людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. То есть когда Чернобыльская станция была, она приснилась заранее, помнишь? Так, так. Это помню. было заранее. То есть это не было там... Они дают всегда возможность подготовить, ца, подготовиться. Понял? Поэтому пока нет. Ну, хочеться вірити, що і не побачиш таких силах. Я, я вже так, навіть так. не знаю, але блін, скільки мені вже показувало, скільки казали за три роки, я думаю, що все. воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял. Они ж, как бы не враги мне. Наоборот. Они за те, щоб у мене все хорошо було, і, В принципі, ну, как бы у меня у моїх близьких і, ну, я не знаю, я считаю свою аудиторію своей сім'єю, поэтому я считаю, що моя сім'я, да. Ну, У них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И мне я, я знаю всегда, я знала всегда, я всегда это мертвым говорила. И на Байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. Вот у вас, от вас нет зла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне про какую-то опасность, смертельную, если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай Бог, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам это показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим, это вот эта семерка, везде семерки, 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 так. семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела, там 17-17 было на экране. Ну, то есть, что, что такое? В чем эти семерки, в чем проблема? Я пока не разобралась, пока мне не показали ничего еще. Что ж, як только разберешься, да, знаю, что выйдешь и сразу расскажешь про это. Зараз Зараз також по Дніпропетровщині були запущені нові ракети, і нібито кажуть, що Росія налагодила виробництво цих ракет і що вони дійсно можуть стерти українські міста. Чи дійсно є такий ризик? Чи дійсно будуть вони активно застосовувати ці ракети, і будуть такі наслідки жахливі? Я так тому що готуються переговори якісь, мабуть. снова. Так, так. Да. Как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры, все. Все от переговора, видишь, зависит постоянно. ракеты, секундочку, да? Угу. Ну, карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как потрактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали. Да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, то, что по карте, что там мы это говорили. Э, типа, я людям говорю, я еще до того, как новости вышли, говорила, что карта шута. А карта шута по стратегии означает, что, говорю, вы выходите из укрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну, то есть ты понимаешь, да, либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое. По-скотски, -по как, как, э, как крысы они поступать будут. В принципе, это произошло, потом новости начали писать. Но карта кольца в данном случае означает, как четверка, четверка пентаклей по Таро э, со всех сторон. Кольцо. То есть они ракетами как обстреливают сейчас, вот так вот по кольцо, поняла? берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. Все, все на липень месяц, дуже имоверно сценарий, я так разумею. Ну, смотри, по игральным, по игральным картам десятка пиковая, эту спиковая все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай по еще посмотрю. Покажите мне июль. Опасность обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карту. Украина. Книги. Карта книги всадник, смотри. Карта крыс. Э -э, карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий. Это универы. Библиотеки и так далее. То есть мне, когда я делал прогноз на своем канале, падало что-то связано с украинскими вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются. Памятки. Понял? Угу. И потом, когда полетела по западной Украине, я так сижу и думаю, блин, а оно же реально связано? Все, там же наша культура, по сути, Западная западной Украине. То есть вот, что поняла, показывают и карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про дороги, дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение такое? Тот карта всадника, трассы и так далее. Карта крыс вот. Да, то есть зараз, ему верно, что смотри, так, снова так, дети падают. Под... Карта ребенка, дети. Ну то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца, ключ. Ключ, гора Кстати, я думаю, что по Западной Украине, вот опять карта гори. Виш випала карта гори. Знову Западная Україна буде страдать в июле. о Напружений місяць обіцяє бути. Ой, да. не знаю. Маш, може, щось хороше. Бачила? 10-го 10-го до 10 Нет. Обменный, Нет, я не так. знаю. Да, единственное, что хорошее было, это там предсказали по ракетам по России, да, но, но она не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны, там вроде гробы падали, то есть должны мертвых мёртв сначала вернуть. Все, что последние мне давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов, там реально так. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Да, мне там уже кидали, но я так это не выставляю, меня чисто в группу только выставила, в Инстаграм не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. За зараз? Зараз у да, меня ничего не заявлялось. Кидали в Житомирской области, какой-то грипп уже там. До речі, дуже багато в мене питань, які стосуються Житомирщину, які зараз загрози. Мне не нравится этот кривой рог вообще на июль. То есть я когда кривой рог настраивалась смотрела, там мне предложили свечка, сразу поняла, что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторять, паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похоже. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Нет, нет, не, не, не мы, мы, мы. А, мы. Повторим. А они, типа, обстреляют, да, что вот такое. Но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам, тоже мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Не, не знаю. Кто нас спросил? Про Житомирщину. Карта дерева. Птички. Э, тут карта тут, тут падает, типа корабль, щип. Э, я думаю, что тут касательно. Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией. Может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома. Опять Чернобыльской станция. Это июль. Э, и может быть новости про там дороги выпали Я думаю что могут быть новости про наступление области снова но я пока не вижу ничего такого опасного прям чего-то то есть могут быть какие-то новости может какие-то дорогешники или что-то типа -то, что того или снова будут накаляться понял накаляться все что белорусы собрали там какие-то эти ну, забейте на это пока что Кременчук останним часом постоянно под обстрелом и какие прогнозы для этого места ну, по крайней мере, чего Я вчера смотрела, типа, там, я примерно понимаю, куда они били, но просто не могу это говорить. У них целенаправленно было, типа, куда они били. Вот. Специально было сделано. В точно знают про Я думаю, да. Да. И прям вот это из-за этого было. То же самое, что всегда они говорят про стара Константинов. Но я не могу как бы ничего нового ответить, потому что, ну, понятно, они куда они бьют. То есть тут... Что мне говорить? Також просили подивитися Лубни теж Полтавщина. От Підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахедів над містом. Поки клевер падає. Єдине, ну, що карта ліси і ну, карта серця, про новості і ключ це про наводчиків. Тут, конкретно, про наводчиків говориться. Тут не говориться про обстріл, а про наводчиків. Очень багато в місті наводчиків. Серце, і ліса і ключі, що пане потраслювати інформацію. Вам виноводчиками зайнятися. Ти перед цим говорила за ракети на Росію, про які ти попереджала минулі інтерв'ю. Це власне збулося зараз. Лукашенко заявив, що спецпосланець Трампа, коли був у них, пообіцяв. Що США зробить все можливе, щоб припинилися обстріли по території Росії відповідно з, з території України? Чи дійсно вони зараз почнуть по новому тиснути на Україну і змушувати так, припинити обстріли? Е так, секундочку. А може США щоб попробувати, щоб Росія припинила обстріли по Україні? Попросити Було б їх, дуже так, добре. О о оцей абсурд цей і дивує насправді. Так, а вопрос какой? секундочку, що за спросить? Чи дійсно зараз США почне тиснути на Україну, можливо, обмежувати допомогу, про яку ми на початку говорили, щоб Україна припинила обстріли? Ну, всадники, гора садніки гора Ну, Ну, Я б не сказав свої, всадніки гора... Тут может два, тут, да, трактовать можно и так и так, то есть всадники гора, по сути, можно сказать, что в принципе это и происходило уже, ничего нового, то есть нет нового mm -hmm. движения. Уже карта горы, она говорит о том, что м -м, обстоятельства тяжелые, просто поняла очень. Или там еще карта джентльмен, да, падает, то есть типа и гора. То есть говорится о том, что по сути, ну, Трамп на Зеленского не надавит особо, не будет успеха иметь, поняла. Давление Трампа на Зеленского. Давай закрошу, могу трактовать. А покажите мне отношения Трампа с Путиным мне? Письмо. Общение есть, видишь? Письмо сразу падает. Есть общение. Есть контакт какой-то. Корабль. Хорошо, по-прежнему покажите мне. Все-таки Трамп. Нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса. Я стерца и ключ. Откройте мне карту Луны. Секундочку. Дом и звезда. Солнце и башня. А, Зеленский, секундочку, а Зеленский сейчас к Зеленскому отношению. Настоящее. Садник. Ребенок. Ну, как понятно. Как Зеленскому. Вот молодой парень. Давай я так скажу, да? Uh -huh. Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева, корни. То есть он как-то, конечно... Не скажу, что прям супер, неплохое. Это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам... А Зеленский как трампот носит. Это очень странно все. Кольцо. частицы. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога. Но не... все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну, смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он типа излишне безэмоциональный, бессердечный. Понял, там карта, но, но при этом как бы он не падает врагом. Это, но ну, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял эти карты? То есть я не понимаю до сих пор. Типа, что он безлишний, э, без, безлишний эмоциональный, без, бессердечный, но при этом как бы не падает, что он враг. То есть тут тоже очень, может, какой-то он просто... Только характер где-то странный, может, какой-то, я не знаю. Ну тут характер дійсно дуже дивний. Головне, як це виплив потім і позначиться безпосередньо на Україні всі дії США. Ну хорошо, покажіть нам давайте так. Хорошо, Трамп все-таки Україні допомагає. Ну то може, ми багато чого не знаємо, тому що не знаємо, мабуть. Безумовно, можна навіть не Трамп питати, можна взагалі США чи зараз ми отримуємо достатньо цю допомогу від США. Ну, опять-таки, метод и пряника, как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака, и дерево, то есть все равно как-то, как я говорю, пиздит-пиздит, угу. при этом все равно как-то пытается, там что-то где-то, ну, что такое, тихоря может. Ну, они уже делают так же прости, я не знала, я даже уже об этом думаю, знаешь, может как-то уже там пытаются Зеленские сами по себе, где-то что-то это. А это было а тут... уже да. -да, -да. да. Зараз Макрон теж спілкувався з Путіним. Чи будуть якісь зміни після цього, і чи має взагалі Макрон якийсь вплив на Путіна? Так, да, птиці пазухи общання було, риби. Ну, хороше спілкування було. Іш, клеверо всадьба. Для нас додати. Хороший для кого. Для нас взагалі нічого абсолютно. Угу. Абсолютно ничего. Касаясь змея падает, абсолютно ничего хорошего. Ну, может, у них милое общение было, но как бы нас это не касается никак.